Откройте двери и приготовьте документы. Пенсионный фонд идет к вам домой. Такие объявления челнинцы увидели на информационных досках в подъездах. Однако сотрудники пенсионного фонда предупреждают, это не более чем мошенничество. Кто уже попался на удочку? Подробности у моих коллег. Представитель так называемого пенсионного фонда в дверь Натальи Молостовой постучался 2 дня назад. Мужчина предложил застраховать накопительную часть пенсии. Женщина согласилась предоставить данные паспорта и страхового полиса. Сомнения закрались только в тот момент, когда представитель оставил себе одни документы, а пенсионерке совсем другие. Только тогда Наталья опомнилась и отказалась подписывать бумаги. Насторожила, я не верю слову «не государственный», а во-вторых, по печати Владивосток. Почему Владивосток? У нас Казань рядом, это республиканская, Москва, Питер хотя бы. Почему Владивосток? Вот непонятно. Вот это насторожило. Пенсионный фонд даже не знает о существовании данного негосударственного фонда во Владивостоке. Поэтому женщину попросили написать заявление. Это необходимо для того, чтобы не потерять накопительную часть пенсии. О новых хитростях мошенников пенсионный фонд уже в курсе. Его сотрудники приходят домой только в одном случае, если пенсионер физически не способен прийти в офис управления. Сотрудники пенсионного фонда работают только в стенах пенсионного фонда. Вот для этого у нас созданы клиентские службы, уютные, комфортные, где можно прийти и все вопросы решить. Копии документов также мы не собираем. А сегодня у нас полностью электронный документооборот. Быть более осторожными и внимательными. Сотрудники пенсионного фонда не устают предупреждать челнинцев. Мошенники активно используют образ страхового агента. При этом могут не только прийти домой, но и работать прямо на улице. Альбина Минибаева, Лейсан Ханова, Андрей Рачеев для программы «Новости».